Типичная зима Германии – это отсутствие снега и температура плюс 10. Но в этом году погода нас решила порадовать, снег выпал и пролежал даже целую неделю. Мы отправились в город Герлинген на выходных. Это один из самых дорогих городов, недалеко от Штутгарта. Здесь находится главное управление компании Bosch, поэтому и цены здесь на жилье просто космические. Мы прогулялись по красивому парку, полюбовались видом на город, а также посмотрели виллы.